Мендит, Бахчут. Сам Байрта Ирута. Есть вчерашний диалог. Я думаю, что все уже посмотрели, повторили. Вчера простые такие предложения были. Есть посложнее немножко. Ну, оба варианта мы сегодня все равно будем говорить. Ну-ка, давайте. Гартын наран, хойр. Можно, да? Давай, наргар. Так. Басняк көйін күйкін, илғымыға көйін күйкін. Но если девушка, лучше было, конечно. Может быть, парень выйдет. Давайте. Еще один человек нужен. Все равно 4-5 человек, я буду 6 вызывать сюда. Я говорю на русском, вы переводите и у друг друга спрашиваете. Вы даете ответ. Пока. Хорошо? Нерчин Кембеле? Санджи. Санджи Нерин? Амуланга. Амуланга. Так, на, Экельхим. Можно с вами познакомиться? Амуланга. Халя. Натанла Танилджи Болхи? Танилджи Болхи. Болхе? Болхе. Как тебя зовут? Как вас зовут? Давай так. Неринчин Кембе. Тана Неринтин. Неринчин Кем? Кембе. Мы на вы обращаемся пока вместе, да? Неринчин Кембе. Угу. Так, следующий вопрос. Вы учитель? Табакши. Ты. Табакши ты? Табакши ты. Би Бакша. Эби Бакшу, да? Как зовут вашего отца? Спрашивай. Вашего. Вашего. Тана Эцки Нерин Кембе. Еще раз. Тана Эцки Нерин Кембе. А где не? Эцкин. Эцкин. Нерин Кембе. Тана Эцкин Нерин Кембе. Тана Эцкин Нерин Кембе. Мини Эцкин Нерин Михаил. Как зовут вашу маму, спросите? Тана Экин Нерин Кембе. Мини Экин Нерин Надежда. Надежда. Экин Эрдин Ямрамбе. О. Экин. Мини Экин Эрдим Эмчес. МЧ. Так, спроси, ваш отец строитель? Тана Эцкин Тосхачи. Еще раз на Камуланга, подожди, еще раз. Тана Эцке Тосхачи. Танайск можно. Мини Эцке Тосхачи. Так, а теперь вы спросите, ваш отец строитель? Тана. Тана Эцки Тосхачи. Неправильно, подожди, Санджи. Тана Эцктн или Тана Эцке? Тана Эцке Тосхачи. Бише. Бише, Мана или Мини Эцке? Мини Эцке Бише Тосхаче. Неправильно. Тосхаче Бише. Вот, Тосхаче Бише. Мини Эцке Эмче. МЧ. Мини Эцке МЧ. Так, а ну-ка теперь давайте. Ваш дом большой? Тана Гере Ики. Мини Гере Ике. Кеду хората? Ой. Мини Гере Я неправильно, да, задал? Мы неправильно с тобой задали. Тана Гере Кеду хоратаве. Мини Гере Дөрвин Хората. Дырвин, хор. Нет, здесь уже вы, когда ответ даете, вы не надо. В это вопросительная частица. Тана Гере Кеду хоратаве. Мана Гере Дырвин хора. Хората. Чика. Так, а ну-ка, Амуланг спросите, ваша семья большая? Бише Мини Эркебелде. Ой, Эркебеле Бичкин. Бичкин. Ну-ка, спроси, сколько человек в вашей семье? Нет. Тана Эркебелде Кедукин. Ну, пусть будет. Пусть будет этот вопрос. Прозвучал все-таки. Мини Эркебелде. Чекай. Гурункин. Так, Больджана. Бас сурурвяны? Тахуэрте. Нег-негинден тевх. Угай? Сурургай амулыңды? Уга?
На ханжана суцха. Так, на басхойрку дуд джахунаран. Так, ну-ка познакомиться надо. Разрешение спросить сначала. Тана суржа бохи, тана таналжа бохи. Танил Джолх. Как зовут? Чининарын кемба. Мининарын басан. О, видишь, Басан. Так, я хочу, чтобы вы сегодня поговорили. У нас был диалог в одном из упражнений, да? О каком-то третьем лице. Вот, третье лицо у нас сегодня будет выступать вон Юра. Давайте, я буду на русском, а вы переводите. Кто этот среднего роста крепкий парень? Спроси вот, как еще раз зовут? У Юли. Тере потом будет. Среднего роста не может ты, я женщина. Среднего роста как? Дунда Нурхта. Но это сложно, да. Ну, давайте попробуем. Тере Дунда Нурхта. Тере дунды нохта чиры күн кемба. Күн, да? Ну пусть будет күн. Көвін или залу может быть. Пускай будет көвін. Алдой. Тере Дунда Нурхта чиры көвін кембе? Ответ сейчас я вам скажу. Этот парень руководитель. Ну, на Юру можете смотреть. Залу Ольш. А? Ахлаче. Так, теперь я немножко сделаю отступление небольшое. Руководитель. Как? Вот три варианта прозвучал. Ахлаче, толгаче, гардаче. Гардаче – это руководитель, ахлаче – это глава. Ой, главный в поселке, старший. А толгаче – это глава. У нас толгаче Алексей Марат Шарлов, да? Гардаче, ну, руководитель какого-то подразделения, это гардаче. Запишите, если вдруг не знали. Гардаче. Эне, кövün, гарда. Я почему? Я придерживаюсь того плана, который был в упражнении, который вам нужно было дома посмотреть, выучить. Я поэтому говорю. Я просто вам перевожу, на русском говорю. Как его зовут? Спроси, Басан. Его. Его как зовут? Спроси у Юли. Энинарын кемба. Его зовут? Его зовут? Юрий. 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 Так. Так, дальше. Угу. Спроси, Юрий спортсмен? Юрий Тамирчи. О, правильно образовали вопрос. Юрий Тамирчи? Ответ? Да. Она говорит. Скажи, да, Юрий неплохой спортсмен. Юрий. Неплохой. Мубише? Тамирчи. Тамирче. Так. Спроси теперь Кен Басан. Он хороший руководитель? Юра. Ну, правильно. Юра. Хороший руководитель? Сян Хардачи. Сян Гардачи. Правильно сформулировал этот. Грамматически правильно построен вопрос. Юра Сян Гардачи. Теперь интонации нужно, да? Юра Сян Гардачи. Юра Сян Хардачи. Ну-ка, Юля кель. Юра Сян Гардачи. Юра Сян Гардачи гижена Юру. Чини тускардала олсумед. Юра Сян Гардачи. Байрылжана гижена дәрміз. На теге сән. Ну, это сложный, конечно, был диалог. На Больжана. Сән. Больжана. Царандим чигінігат дасат. Келихун Больжана. Садись. Нам нужно было с вами знать благопожелание. Как раз таки к празднику Цагансар. Вы знаете или нет такие благопожелания? Потому что вам нужно было хотя бы учить их. Наверное, запишем небольшое благопожелание. Прочитаю сначала. Үйләсе менде амулын гарчы, үртә саттаған, өркі бүләрін, жил болғын сағаған кеже, ток үтсе толға бүтін, төкнің жүргіл еділже, онжын дөрін сақта окын тенгірін аршанды күртче, менде амулын бәцхай. Вот тиктха говорят, да? Вот это благопожелание, один из вариантов, который произносят вот именно на праздник Цагансар. Помимо того, что я вам раньше говорил, мы в этот день обязательно
ну еще раньше в старину говорили в течение месяца, так как цагансар называется, мы должны приветствовать друг друга особыми словами, да? Үйлясе менде байырта қарута, или же үйлясе күйкіт шуқаттаған менді қарута, или же үйлясе малта саттаған гем шалты кука қарута. Обязательно должны были присутствовать такие слова. Или же со своей домашней скотиной, или же, ну, не или же, и с детьми, с родственниками благополучно ли перезимовали. Вот эти слова должны были раньше присутствовать, потому что от домашних животных зависела жизнь дальше калмыка также. Вот. И еще какие слова должны присутствовать вот именно в благопожелании, посвященному празднику Цагансар. Окун тенгрин аршанды. Но не все говорят. Божество Окун тенгрин здесь, Окун тенгр должно упоминаться. Да? Еще какие слова особенные, вот, например, именно в Цагансар. Ну, говорят обычно «цасын шулун хайльдже, цанды гусын эльвикдже». То есть, если снег растаял, уже значит весна пришла. Ну, немножко не соответствует нашей сегодняшнему, да? У нас снег может в декабре растаять, это не значит, что весна. Обычно раньше так бывало, да? Цасын шулун хайльдже, цанды гусын эльвикдже. Цанды гусын гисын – это вода, лужи, обилие, чтобы был, ну, потом, чтобы трава выросла. Вот. Напишем? Напишем, да? Ну, давайте напишем. Постараюсь быстро написать. Хотя вот в этой книжке белой там есть благопожелание на Цагансар, но тем не менее. Ювлясе менде амулынг гарче үрте садды та ган өрке бүләрін жил болғын цагаған кеже ток үтсе толға бүтін төвкінін жүргіл әділже жүргіл кесін төвкінін жүргіл әділже. Так, вот здесь продолжу. Ондин дөрвін цакты. Ондин дөрвін цакты. Окын тенгрин аршанды күртче. И последняя строчка. Менде амулың бәтсхай. Вот вам небольшое благопожелание. Где? Цагаган в кавычках? Ну, потому что праздник Цагансар. Әлді? Менде амулынг бәтсхай. Где? Төвкінін жиргіл эділже. Эділже. Сейчас переведем, еще раз скажу строчку. Ну, здесь я как-то, почерк просто такой у меня. Привыкайте. Еще несколько, ну да, еще несколько благопожеланий мы еще прочитаем. Может быть, если захотите, еще запишем. Время есть у нас. Прочитаем? Подождите.
А давайте сначала я прочитаю, потом вы прочитайте. Üvlese mende amulun qarçı, ürte sattağan, örke bülerin, cil bolğun sağağan kece, tok ütse tolga bütün, tövkünün cırgıl edilce, ondin dörvün saktı, okun tengrin arşandı kürtçe, mende amulun бәцхай. Ну, это самый такой маленький вариант. Всем понятно, как читать, как произносить. Не стесняйтесь вслух громко читать, произносить. Не стесняйтесь произносить благопожелание, особенно залулся, кавидулс. Как сказать, первый раз, может быть, вы, как-то там не так, может быть, скажете первый раз. Второй раз получше у вас получится. Третий раз уже вас, четвертый, не остановить будет. Честное слово. Нужно просто попробовать в обществе где-нибудь сказать, произнести, пересилить себя. Но для того, чтобы благопожелание говорить, дорогие мои, нужно знать, о чем вы говорите. Если вы просто вызубрите, выучите, потом захотите где-то сказать, можно так в неприятную ситуацию попасть. Забудете строчки и все. Понимаете, если вы вызубрите. А если вы знаете, о чем говорите, тогда вы можете же выкрутиться. Так же. В принципе, благопожелания калмыцкие можно подсказку сделать. Здесь вот например, на праздник Цагансар, да, особые слова присутствуют. Юлясе менде гархе там, да, окын тенгрин аршанды кюртхе. В принципе, это тоже такая универсальная фраза. Джиль болгун цагаган кедже. Есть такие слова, которые, практически во всех благопожеланиях можно услышать. Также мы сами знаем об этом, да? Например, там, Элгин саттаган, күйкіт шухыттаган, энтерго бәже, гем шалтыкуга, ондин дөрүн сакты, олна хормады бакче, бәсәрін байым болже, суусарын өнір болже. Вот эти слова, они подходят практически на все случаи. Просто если зулы это праздник будет, вы можете там вставить в начале орджаха шинджиле, да, энтерго и так далее, пошел дальше по, как сказать, по шаблону. Вот. Если это, например, на свадьбу, вы можете «Нә мана хойрурын гермалы олжана, энтерговия же, эндір газырты, үркен эндәлігі же, орар дүйрін кокытта, көнжілер дүйрін көйтта олж». Понимаете, если вы понимаете, я думаю, это нужно, как сказать, привыкнуть говорить эти благопожелания, выучить несколько благопожеланий разных. А я потом говорю, вам честно говорю, вы потом уже сами будете ориентироваться. Или будете говорить длинный, вас не остановить, или же будет совсем короткий у вас реально. Но тем не менее научитесь. Нужно просто учить. Перевести? Üvlese менде амулын гарче, да? Понятно, üvlese. Здесь мы даже можем, вот девушка мне на прошлом занятии говорила, давайте предложение напишем и отследим по окончаниям, которые мы учили. Вот мы учили слово üvlese. Из, вот. Üvlese, ас, эс окончание. Üvlese. Менде амулын гарче, да? Менде амулын, в здравии, спокойствии, вышли, чтобы мы из зимы, да? Дальше. Я так перевожу подстрочно. Юрта саттаган. Вот опять-таки нам встретилось окончание, которое мы уже учим. Юрин. Дети. Юрта саттаган. Юрта саттаган. Садын родственники мы уже знаем. Юрта саттаган. Өрке билерин. Это правда мы. Өрке биле мы знаем слово. Семьей своей. Так? Джиле болгын. Это мы сочетание знаем. Каждый год. Джиле болгын. Или из года в год. Цагаган кедже. Чтобы мы праздновали Цагансар. То күтсе, то. Вот численность, чтобы была полная. Толга бүтін. Голова, чтобы целая была. Вообще есть еще вариант толга бюрін. Бүтін переводится. Төвкүнүн спокойствие. Джиргиль эдилже. Джиргиль жизнь. Джиргиль счастье. В данном случае как жизнь, да? Чтобы мы приобрели спокойную жизнь. Даже не приобрели, а, как сказать это правильно, проживали. Вообще вот это слово «эдлиджи» имеет несколько значений. «Эдлиха» — это пользоваться, «эдлиха» — это принимать, «эдлиха» — это испытывать даже. Вот. Здесь, чтобы мы проживали счастливую, спокойную жизнь, я так понимаю, да?
Ондин дөрвин цакте. Это фраза такая универсальная, она практически во всех благопожеланиях встречается. Ондин дөр всегда во все 4 времени года. Окын тенгрин аршанде. Ну, это уже переводил кюртче, чтобы мы получили благословение окын тенгр. Менде амулынг бәцхай. Будем жить в здравии и в спокойствии. Понятно? Всем? Я надеюсь. Еще один вариант могу вам прочитать. Цасын шулын хәлже, цандык усын элвикже, как я вот вначале говорил, да? Нарын герил дулатхат, ноған өвсін нәхілет, худсын өвір хуғрылуға, хурғына шиірі кемтірілуға, ток үтсе толға бүтін, хулха худлын аюлуға, ховы худжин шилтануға, әмтін делкат суғарын, амулынг менді бәтхә. Здесь некоторые слова какие-то незнакомые, может быть, как вам кажется, встречаются. Хулха худлын аюл уга. Хулха худл. Воровство или обман, да? Хулха аюл. Чтобы не было вот причины, или не было бедствий, да? Как воровство, как обман таких не было. Чтобы не встречались вам в жизни такого. Такие явления. Так? Ховы худжин шильтануга. Ховы худжи. Ну, хова это сплетни. Хов худжи. Это парное слово. Хов худжи. Шильтангисн причина обстоятельств. Чтобы не было причин или обстоятельств для сплетен всяких. Опять-таки, чтобы вы не попадали в такую ситуацию. Әмтін делкат суғар намулың менді бәқтіға, понятно. Вот здесь есть еще такие слова именно вот на праздник, к наступлению весны. Худсын өвір хуғырылуға, худсын өвір. Өвір кесін рога. Худсы – это баран, да? Баран. Не овца, а баран. Не овечка, а баран именно. Мужского пола. Эры. Вот. Худсын өвір хуғыр, чтобы у него рога не обломались. Хурғына шиірі кемтірілуға. Хурғын кесін ягненок. Чтобы у него копытца тоже не подломились там или не... как говорится, чтобы он здоров был. От этого зависела жизнь животновода, также от того же худца, от ягненка, вот, от домашних животных. И хулха худлы на юлуга. Ноган өвсін нәхілже. Но здесь уже вот цандык усын элюкже, ноган өвсін нәхілже. Нәхілхе кесін раскачиваться кесінуге. Нәхіл. Ноган өвсін. Ну, чтобы быстрее травка выросла, стала раскачиваться на ветру кесінуге. Вот эти все такие сокровенные слова, они, как сказать, люди верили, что так произойдет. И вот произносили такие слова у калмыков, как поздравления также. Все построены вот именно на благопожеланиях. Только нужно было произносить благопожелания. На каждый праздник. Неважно на праздник, на любой случай, по любому случаю жизни. Утром чай сварили свежий. Тягын юрель есть. У нас даже в республике, в городе несколько раз проводились такие мероприятия. Также тягын юрель. Ну, тягын юрель, ну давайте, как сразу, тяшингин болуч, ну это, как сказать, тяшингин болучигин идайни дейджи, цасынингин болучигин номин көлгин. Это, как сказать, это такие универсальные слова. Они не только для чайной церемонии, они. Вот тягын юрельде там такие слова есть. Улан сән зандырже, ухин деже болже, усын мадындан аршан болже, и дальше мадын цуктан усын улс там, да, энтерго бәже и так далее. Вот примерно вот такие слова. Можно отдельно написать, конечно, но я хочу, чтобы не так это звучало с моих уст. Я что-то там пропускаю, где-то по-своему говорю. Тягын юрель. Кезе болу үшін зандырсын тяган чанже. Ирсін кийчен тооже. Бәсәрін байын болже, таалта тяган еділже. Таварын бәже. Заясын заяшытан ханже. Заяны икчуден күнділже. Теднәні шауқыртын күртче. Амырчы жырғже бәсқай. Хорош, красивый юрель. Да. Вот еще есть тягын юрель. Цасын емгін болу үшін номин көлгін, цәшінгін болу үшін идәні дейжі. Дейжі кесін ембі, манақсы? Подношение. Подношение.
Кезечігін иігже, уырта әмтәхін цәған уğje, урламырын күйінже, улым сәнер бәже. Уқы итхімін элвік болже, уыртқы цагмыдың уырхан саңгым мете делгірже цесгәржі еутха. Еще одно благопожелание. Элвик. Элвик – это обилие. Элвик. Ну, элвик, дельвик – это парное слово. В калмыцком языке очень много парных слов. Вы сами понимаете, да? Все практически слова в калмыцком языке, они могут приобрести свою пару. Правило такое. Слова имеют, первое слово имеет значение, второе не имеет значения. Второе имеет значение, первое не имеет значения. Или оба слова вдвоем имеют значение. Вот разные парные слова. Да. Теперь смотрите. Гарче вот есть, кедже, да? Нужно объяснить, что это за такое окончание, эдльдже. Объясню, в 5-м уроке это есть. Ну, давайте, предваряя это, объясню. Эдльдже. Вот дже – это суффикс прошедшего времени. Эдльдже. Гарче, кедже. Ну, в данном случае это не глагол просто. Это другая часть речи. Деепричастие, да. Соединительное называется. Когда действия наслаиваются друг на друга. В таких случаях суффикс «дже» используется. Ну, это мы будем объяснять туда дальше, но я просто объясню суффикс «дже», если вас интересует. «Дже» в прошлый раз тоже молодой человек спрашивал. Результат действия в прошлом обнаруживается в настоящем. «Кезене бәдже». «Эвгин эмгин хойр бәдже». Это мы будем на следующем занятии. Почему я откладываю этот урок? Потому что там очень много правил, оно очень объемное. На 2 урока, может быть, растянется. Медикжаны? Эндір мадыны, ига деврен кичайлен төксә жанавидin. Менде амулың бәтсқай.